катается, да? Супер тележка у нас. Принцессы едут на тележке. Марусенька спать легла, да? Ты принцесса? А это твоя карета, да, такая красивая, железная, с 2 колесами. Принцесса? А принцесса? Марусенька притворяется, что она спит. А мы ее сейчас защекотим. Сейчас ее жучок поймает, защекотит, защекотит. Эй, хулиганки! Удобно ли вам, девицы, а? Кататься на тележечке-то? Удобно ли вам, красавица? Круче всяких горок, да? Марусенька, тебе нравится кататься? Хоть в тишине посидим, а то они сегодня целый день у нас пищат, плачут, то это им надо, а здесь хоть нашли они сами себе занятия, отдыхают. Все, да, девочки? Ну-ка, смогу я вас двинуть с места-то? Ух ты, получается. Эй, Иришка, вытащи грязную лопаточку. Биби! Вы как на машине, да? Двухколесной только. Как машина едет, девчонки? Плохо едет. Мама медленно едет, да? Медленно, извините. Я же не лошадка. Во мне даже одной лошадиной силы нету. Чего? Силы нет у меня. Ой, ой, будь здорова. Барабанит она. А чё вы без шапок-то, а? На улице холодно, девчонки. Биби! Давайте я вас покатаю. Мария, ты уснула, что ли? Эй, принцесска! Кто тут лежит? Так, поехали дальше. Не говори. Ребята, всем пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пальчик вверх. И до новых встреч. Пока-пока.